Лестницы на миллион. Столько потратят на ремонт 6 спусков в разных районах Первоуральска. Работы начнутся уже в начале следующей недели. В этом году капитальный ремонт лестницы запланировали на улице Ватутина у 3-й школы, а также на Советской и Емлина. Намерены закончить реконструкцию маршей и на бульваре Юности. Лестницы там уже обновили, теперь планируют установить перила. Общая стоимость работ – 1 300 000 рублей. Ремонт планируют завершить до августа. Реконструкцию проводят по программе создания комфортной городской среды. Напомню, каждый год в Первоуральске обновляют по несколько маршей возле школы и детсадов, а также в пешеходных зонах города. К примеру, в 2018 году отремонтировали 7 лестниц.